Энит Блайтон. Сказка «Заколдованный лес». Глава 20. Прочь из школы госпожи Цап-Цап. Джо и в самом деле прекрасно управлял аэропланом. Подняв его на достаточную высоту, он потянул на себя рычаг с надписью «Прямо», и сияющий на солнце аэроплан стрелой полетел вперед. Дети вертели головой, чтобы как следует разглядеть, где они пролетают. Скоро они миновали страну «Бери, что хочешь» и уже парили над пустынной и безлюдной страной, где не было ни травы, ни деревьев, и где они не видели ни одного дома. «Это страна одиночества», — сказал Луник. «Не приземляйся здесь, Джо, лети дальше». Через некоторое время они приблизились к огромной горе, и Джо пришлось резко потянуть на себя рычаг с надписью «Вверх», чтобы не врезаться. Во всем остальном полет оказался отличным развлечением. Джо даже представить себе не мог, что управлять аэропланом настолько легко. Белая козочка на коленях у Бет вела себя прекрасно. Она то и дело лизала ей щеку, словно домашняя собачка. Курочки тоже были в полном порядке, и даже часики находились в абсолютном покое. Аэроплан уже летел над страной огромных башен и замков. «Гигантия!» — сказала Ниточка, удивленно разглядывая исполинские строения. «Надеюсь, мы не будем здесь приземляться?» «Не будем», — ответил Джо. Он не отпускал рычаг с надписью «Прямо», так что аэроплан летел вперед, как птица, все быстрее и быстрее. Волосы детей развивались на ветру, и золотые пряди Ниточки были похожи на ярко-желтые лютики, гонимые ветром. Наши герои пролетели над королевством Лолипопии и над страной провалившихся. И вдруг аэроплан начал издавать какие-то странные звуки. «Эй!» – удивился Джо. «Что-то не так!» «Кажется, он устал», — предположил Луник. «Выбился из сил, запыхался». «Что ты такое говоришь, Луник? Аэропланы не могут запыхаться». «Этот может. Слышишь, какая одышка?» И правда. Казалось, аэроплан пытается отдышаться. «Ух, ух, ох, ох», как будто говорил его мотор. «Давайте спустимся и дадим ему отдохнуть», — предложил Джо. «Ладно, давайте», — вглядываясь вниз, сказал Луник. «Кажется, вон там вполне безопасно. Я не знаю, что это за страна, но выглядит она вполне обыкновенно. Внизу большой зеленый дом с огромным садом. Надеюсь, Джо, тебе удастся приземлиться. В саду достаточно ровная лужайка». «Точно!» Джо потянул на себя рычаг, на котором было написано «Вниз». Тут же они начали снижаться. Раз, и они уже катятся по траве на больших колесах аэроплана. Наконец, летающая машина остановилась, и все выбрались наружу, подтягиваясь и разминая ноги. 10 минут отдыха, и он снова будет готов к полету, похлопывая сверкающий бок аэроплана, сказал Луник. «Интересно, что это за место?» — спросила Ниточка, осматриваясь. Луник увидел большой зеленый дом вдалеке и нахмурился. «О, нет!» – простонал он. «Кажется, я знаю, чей это дом. Это школа, и она принадлежит госпоже Цап-Цап. Здесь перевоспитываются все непослушные эльфы, гномы и феи. Надеюсь, госпожа Цап-Цап не заметит нас». Все испуганно огляделись и вдруг заметили высокую пожилую даму в широком белом чепчике и больших очках на длинном носу. Она не спеша спускалась по дорожке. Луник побежал к аэроплану. «Быстрее!» — кричал он. «Это госпожа Цап-Цап!» Но пожилая дама была уже тут как тут. «Ага, еще одна партия непослушных. Направлены ко мне на перевоспитание?» — строго спросила она. «Нет, нас никто никуда не направлял», — попытался объяснить Джо. «Мы приземлились здесь, чтобы наш аэроплан немного отдохнул, а вообще мы летим домой».
Непослушный мальчишка, он еще истории сочиняет. Громко, нетерпящим возражения тоном заявила госпожа Цап-Цап. Все пятеро, а также курочки, козочка и часики вздрогнули от неожиданности. «Идемте со мной!» Делать нечего. Пришлось послушаться. Джо, Бет, Фрэнни, Луник и Ниточка вместе с белой козочкой и 7 курочками все очень грустные и несчастные последовали за ней. Только часики отказывались идти, поэтому Ниточка понесла их на руках. Джо робко потянул госпожу Цап-Цап за рукав и спросил: «А можно нам что-нибудь поесть?» «Еда будет готова через несколько минут», — ответила госпожа Цап-Цап. «Выше головы! Не останавливайся, малышка!» — рявкнула пожилая дама. Малышкой она назвала, конечно же, Фрэнни. Бедняжка была так напугана, что встала, как вкопанная. И правда, госпожа Цап-Цап производила впечатление не очень приятной дамы. Приземлиться в ее саду оказалось для них большой неудачей. Но все же, как бы то ни было, друзья улыбнулись при мысли о еде. Их отвели в большой зал, в котором было полным-полно фей, эльфов и другого сказочного народа. Все сидели за деревянными столами, но когда вошла госпожа Цап-Цап, тут же встали. «Садитесь вон там!» — велела госпожа Цап-Цап, показывая на пустой стол. Дети, Луник, Ниточка, козочка и курочки заняли свои места. Часики остановились в самом конце стола и были мрачнее тучи. Дети посмотрели на еду. Ух, какие аппетитные пирожные! Какой большой кувшин лимонада! Госпожа Цап-Цап обвела взглядом малышей, стоящих у столов, и нахмурилась. «Огонек, а ну-ка иди сюда!» — приказала она. И маленький эльф подошел к ней. «Разве я не говорила тебе, чтобы ты аккуратно причесывался к обеду?» Она так громко крикнула ему прямо на ухо, что бедняжка расплакался. «Вы только поглядите на глупыша в разорванной рубашке!» Не унималась госпожа Цап-Цап. «Ну-ка, подойди!» Глупыш подошел. И госпожа так строго отчитала его, что Бет и Фрэнни испугались и стали нервно оглядывать друг дружку. Волосы, руки, платье, все ли в порядке? «Садитесь!» — сказала госпожа Цап-Цап, и все сели. «Пирожное?» Джо предложил сестрам блюдо с красивыми пирожными, украшенными вишенкой посередине. Но что за фокусы? Не успели ребята положить пирожные себе на тарелки, как те превратились в черствый хлеб. Дети не посмели и слова вымолвить. Они увидели, что то же самое произошло и у всех остальных, кроме госпожи Цап-Цап. У той на столе по-прежнему находилось много пирожных, лимонада и сэндвичей. А как только друзья разлили лимонад в стаканы, он превратился в обыкновенную воду. Это было ужасно обидно. Примерно в середине трапезы в столовую зашел слуга-гном и сообщил, что кто-то хочет поговорить с госпожой Цап-Цап. Она вышла из комнаты. И тут случилось нечто весьма неожиданное. Оказывается, феи и эльфы, которые заполняли всю столовую, и правда были ужасными проказниками. Все они столпились вокруг детей, Луника и Ниточки, и стали толкаться, пинать их и говорить им всякие гадости. Фрэнни даже расплакалась. Они так шумели, что никто не услышал, когда госпожа Цап-Цап вернулась. И надо же, кажется, она даже не удивилась. Она просто хлопнула в ладоши, и все, побледнев, тут же подпрыгнули от испуга. «Это еще что такое?» — свирепо рявкнула она. «А ну-ка, построились! Шагом марш!» Дети еще больше напугались, когда заметили, что вредная пожилая дама что-то кричала каждому, когда тот проходил мимо нее. Но когда они сами оказались рядом с ней, госпожа Цап-Цап не сказала ни слова. Видимо, она знала, что это остальные дразнили их, а сами они ни в чем не виноваты. Друзья обрадовались и даже немного приободрились.
Идите в класс!» — приказала госпожа Цап-Цап, когда вся шеренга прошла мимо нее. Все направились в класс и заняли свои места. Даже желто-зеленые курочки сели на стулья. «А теперь отвечайте на вопросы, написанные на доске», — повелела госпожа Цап-Цап. «У каждого из вас есть бумага и карандаш. И знайте, тот, кто ответит неправильно, сильно пожалеет об этом». Джо взглянул на вопросы и, изумленный, прочитал их всем остальным. «Если вы возьмете 3 гусениц с куста, сколько ягод на нем останется? Прибавьте к литру молока стакан гороха и вычислите, что получится. Если поезд едет со скоростью 6 миль в час и должен проехать 4 туннеля, скажите, что приготовит в воскресенье на обед мама машиниста поезда». Все в отчаянии уставились на доску. Что за чепуха? «Я ничего не могу решить», — громко сказал Луник, бросив на пол карандаш. «Полная чушь», — сказал Джо и тоже бросил карандаш. Девочки сделали то же самое, а Ниточка еще и разорвала свой листок. Эльфы и феи в ужасе уставились на них. «Действительно», — сказала госпожа Цап-Цап и внезапно выросла как будто вдвое. «Если это то, что вы действительно думаете, следуйте за мной». Никому не хотелось идти с ней, но было ясно, что все равно придется. Поэтому они поплелись за госпожой Цап-Цап, даже не пытаясь сопротивляться. Госпожа Цап-Цап завела их в маленькую комнатку и, громко хлопнув дверью, заперла на замок. «Вы просидите тут 3 часа», — рявкнула она. «А потом я приду и посмотрю, раскаиваетесь ли вы в своих словах». «Какой кошмар!» — мрачно сказал Джо. «Ну уж нет, она не может держать нас здесь. Мы не имеем никакого отношения к ее школе. Мы не проказничали. И вообще мы оказались здесь случайно». «Так что же нам теперь делать?» — спросила Ниточка. «Неужели нам и правда придется просидеть здесь 3 часа, а потом еще извиняться перед госпожой Цап-Цап, да еще и терпеть ее крики? Ой, не нравится мне все это». А кому это могло понравиться? Они уселись на полу, несчастные и сердитые, и принялись думать, как бы им сбежать из этой дурацкой школы.